Разнесли очередной военный завод Путина, вынесли половину Курской области. Принесли новые пакеты помощи наши союзники. Привнесем свежей информации о главных новостях дня здесь и сейчас. Это программа «20 минут», а я Ирина Узлова. Ровно месяц, как российская граница в очередной раз доказала, что она дырявая. А Путин всем довел, что он слабый и никчемный. Ровно месяц, как мы перевернули ход игры и ход войны. Ровно месяц, как Украина стала первой со времен Второй мировой войны страной, которая вторглась и оккупировала километры квадратные Российской Федерации и таких уже 1300. А это более сотни населенных пунктов Курской области, заявил президент Украины Владимир Зеленский во время заседания контактной группы по вопросам обороны Украины на авиабазе Рамштайн, Германии. Мы шли, а российские войска просто бежали. Мы остались и продолжаем в боях завоевывать вражескую землю. Сегодня ровно месяц после начала нашей операции в Курской области РФ. Это приграничие, с которого Путин готовился распространить войну на украинские территории. Он готовился начать новую офензиву против города Сумы. Но мы пролистали игру. И благодаря нашим силам мы продолжаем контрнаступление там. Сегодня мы контролируем территорию более 1300 квадратных километров в Курской области. Это более 100 населенных пунктов. Значительная часть этой территории была просто брошена российскими войсками. Они просто скрылись, когда увидели приближение наших войск. Значительная часть территории взята под контроль в боях. По состоянию на сегодняшний день, в течение первого месяца нашей операции на Корщине российские войска потеряли примерно 6 тысяч солдат убитыми и ранеными. Только Курской области, а также десятки тысяч российских войск в других боевых действиях. Наступление в Курской области показало красные линии, Кремля не работают, операция повысила боевой дух украинцев. Давайте сделаем так, чтобы эта осень стала временем, когда закончится российская агрессия. Успех Курской СВО, усиление ПВО Украины и разрешение бить врага в глубине его территории. В течение осени вместе с партнерами возможно сделать все для окончания российской агрессии, подчеркнул президент Украины Владимир Зеленский во время 24-го заседания контактной группы по вопросам обороны Украины в формате «Рамштайн». Необходимость этих шагов Зеленский объясняет тем, что решимость Украины и Запада может заставить Путина искать пути для установления мира. Зеленский сообщил союзникам, что сейчас фиксируются и изменения в общей ситуации на поле боевых действий. Прежде всего, в результате украинских действий в Курской области Путин показал еще и свои истинные интересы. Это, по его словам, теперь для тех, кто до сих пор верит, что Путин хочет защитить его людей и свои интересы безопасности, должна стать очевидной ложь кремлевского диктатора, говорит Зеленский. Ведь в то время, как ВСУ продвигаются на Курщине, российская армия продолжает наступательные операции на территории Украины. При этом именно на нашей территории привлекает наиболее боеспособные подразделения подразделения для расширения зоны оккупации в Донецкой области. Это ясный выбор Москвы. Отдельно Зеленский отметил необходимость поддержки Украины в сфере усиления противовоздушной обороны. Страна благодарна за предоставленные установки и системы, однако их все еще недостаточно. А в мире есть достаточно систем ПВО, чтобы российский террор не имел шансов и не имел результатов. Но партнеры поставили Украине не все обещанное вооружение, которое нужно для защиты. Защищаться от российских атак уже помогают истребители в 16 наконец-то. Но их также недостаточно. Давайте сделаем так, чтобы эта осень Стало временем конца российской агрессии, добавил украинский президент, призывая к решительным действиям и давлению на агрессора Россию. Зеленский обратился к представителям США, Великобритании и Франции, благодаря чьей смелости уже были воплощены очень важные операции, позволившие вернуть безопасность в Черное море и вернуть продовольствие. Украине сейчас необходимо получить больше средств поражений и, самое главное, разрешение на их использование не только на территории временно оккупированной России, но и на территории самой России. Таким образом, РФ и можно смотивировать искать мира. Зеленский предложил еще одну альтернативу ⁇ инвестировать в производство оружия на территории Украины или создавать совместные производства. По его словам, Украина может быстро произвести все, что необходимо, но Запад должен помочь сделать все, чтобы эта осень стала временем конца российского диктатора. Плата за имперские фантазии Путина глава Пентагона назвал потери Российской Федерации в Украине. А украинская сторона, отметил, продолжает перехватывать инициативу на поле боя. За все время полномасштабного вторжения России в Украину убито или ранено около 350 тысяч российских солдат. Такие цифры называют министр обороны США Ллойд Остин. Также с 24 февраля 2022 года украинские вооруженные силы Украины потопили, уничтожили или повредили 32 российских корабля. Украинцы заставили россиян вывести все важнейшие корабли из Крыма. Чиновник сказал, что украинцы также уничтожили 97 российских боевых самолетов. А добавил, что и нынешняя встреча в формате Рамштайн происходит в интересный, динамичный момент. Украина продолжает перехватывать инициативу на поле боя. Украинские войска сейчас проводят операцию в российской и Курской области. Армия агрессии Кремля сейчас находится в обороне на собственной территории. Но мы знаем, что злоба Путина глубоко простирается. Москва продолжает свое наступление на востоке Украины и особенно вокруг Покровска. Путин передислоцирует свои войска в Курскую область. Кремль продолжает бомбить украинские города и и делать мишенью украинское гражданское население это возмущает. Поэтому надо действовать. Остин заверил, что коалиция из около 50 стран доброй воли остается объединенной и твердой в поддержку Украины. И сегодня мы будем прилагать даже еще больше усилий, чтобы увеличить нашу поддержку для Украины, заверил Остин. Министр обороны США также заявил, что страна наша должна увеличивать производство собственного вооружения. Украина уже работает с партнерами над созданием замены АС-300. Глава Пентагона отметил, что союзники вместе с национальными директорами по вопросам вооружений наращивают возможности промышленных баз для удовлетворения потребностей Украины и дабы поддерживать необходимые поставки на будущее. Также Лой Тостин объявил о дополнительном пакете помощи Украине в размере 250 миллионов долларов США. Это увеличит возможности для удовлетворения растущих потребностей Украины, подчеркнул он танки «Леопард», мощные гаубицы и боеголовки для ВСУ. Первые результаты «Рамштайна». В ходе встречи участники «Рамштайн» заявили о безоговорочной поддержке Украины. Наш же фокус – обеспечение Украины системами ПВО и ракетами к ним, боеприпасы и техника для наших бригад, усиление дальнобойных возможностей нашей страны. В частности, путем поддержки и финансирования украинской оборонной индустрии, написал министр обороны Украины Рустем Умеров. Германия в сотрудничестве с Данией и Нидерландами готовится к передаче передачи украинской армии 77, -7 основных боевых танков «Леопард-1А5». Об этом со ссылкой на министра обороны Германии Бориса Писториуса сообщил Шпигель. Министр обороны заявил о передаче во время заседания контактной группы по вопросам обороны Украины, что сделать это хотят как можно скорее. Кроме танков, Киев получит дополнительные 12 гаубиц «Панцер» 2000 на 150 миллионов евро. Шесть машин направят в Украину, а в этом году еще шесть в следующем. Курська операція дійсно болі чем успішна. убеждает і головнокомандуючий ВСУ Олександр Сирський. І целі, які ми достигаємо в рамках окупації російської землі, несколько імі сирські поділилися в розмові з журналістами СНН. Ми не дозволяли їм діяти. Ми перенесли бойові дії на територію ворога, щоб ворог відчув те, що ми відчуваємо щодня. Наразі операція українських військових в Курській області має п'ять ключових цілей: не дати Росії використовувати Курську область як плацдарм для нового наступу, відволікати сили РФ від інших напрямків, створювати зону безпеки та запобігти обстрілу цивільних об'єктів, взяти в полон окупантів, підняти моральний дух українських військ та нації. Загалом російське командування перекинуло в Курську область десятки тисяч військовослужбовців, включно з Найкращими десантно-штурмовими військами завдяки цьому українським військам вдалося зупинити просування російських військ на покровському напрямку, де росіяни тиснуть найбільше. Продвижение Российской Федерации на Бокровском направлении остановилось. Россияне за 6 дней не продвинулись ни на метр, отметил Сырский. Ослабление России ощущается и в других областях. В частности, уменьшились артиллерийские обстрелы и интенсивность штурмов. Защищающаяся от российской агрессии Украина пока еще уступает России по количеству самолетов, ракет, артиллерии, количеству боеприпасов, личного состава танков, боевых машин пехоты. Но это заставило Украину стать умнее и эффективнее в войны. Максимально использовать особенности рельефа, инженерных сооружений, а также пользоваться техническим преимуществом. Перспективный и украинская программа беспилотников и другое высокотехнологичное оружие украинского производства резонно отметил Сырский. Также, по его словам, самым большим приоритетом для нас сейчас является набор большего количества бойцов. Он признал, что перед отправкой на поле боя военные проходят меньше срок подготовки, чем ему хотелось бы. Да, новобранцы проходят один месяц базовой военной подготовки, а затем от полумесяца до месяца более специализированный конечно все хотят чтобы уровень подготовки был самым лучшим поэтому мы готовим высоко квалифицированных профессиональных военных в то же время Динамика на фронте требует от нас как можно быстрее отправлять на службу новых бойцов, сказал главнокомандующий. Сырский рассказал, что и сам часто ездит на передовую и пытается проводить время с бойцами. Мы говорим на одном языке, мы понимаем друг друга, с кем бы я ни разговаривал, будь то рядовой солдат, не то стрелок, например, не то командир бригады, не то командир батальона. На этой войне я с 2014 года. Другими словами, фронт – это моя жизнь. Мы понимаем друг друга, я знаю все проблемы, с которыми сталкиваются наши военнослужащие, солдаты и офицеры, сказал. i Курская операция на самом деле повлияла на весь театр военных действий и будет определять наступательные и оборонительные возможности оккупационной армии даже после завершения штурма в Покровска. Вторжение в Курскую область позволяет ВСУ бросить вызов российскому контролю над общевойсковой инициативой в Украине, отмечают аналитики Американского института изучения войны. По данным ЕСВИ, россияне перебросили в зону проведения операции ВСУ части 56-го воздушно-десантного полка 7-й дивизии воздушно десант войск РФ, а также 11-й и 83-й бригад воздушно-десантных войск. Российское военное командование в значительной степени полагается на военнослужащих срочной службы. Регулярные и нерегулярные войска переброшены в приоритетных секторов Украины, таких как Север Харьковской области, для проведения оборонительных операций в области Курской, добавляют эксперты. По их мнению, этих сил вряд ли хватит для вытеснения ВСУ с Курщины, если украинские войска решат оборонять взятые под контроль населенные пункты. Также российское военное командование, вероятно, в середине августа 2024 года передислоцировалось с направления Покровска по меньшей мере роту 15-й мотострелковой бригады. Это вторая общевойсковая армия Центральный военный округ РФ. Передислокация элементов Центрального военного округа, которая по сообщениям имеет задачу завершить захват Покровска, свидетельствует о том, что российское военное командование не смогло полностью изолировать свои приоритетные наступальные операции от влияния украинского вторжения в Курскую область, несмотря на утверждение российского диктатора Путина, указывается в отчете американских аналитиков. По их словам, вторжение в Курскую область позволяет ВСУ бросить вызов российскому контролю над общевойсковой инициативой в Украине. РФ владеет общевойсковой инициативой в Украине как минимум с ноября 2023 года. Это позволило ее командованию определять место, время, масштаб и требования к боевым действиям в Украине по своему усмотрению и заставила ВСУ тратить человеческие и материальные ресурсы на быстрые оборонительные операции. Существенная дополнительная передислокация российских войск с линии фронта в Украине, скорее всего, будет необходима для того, чтобы позволить России восстановить контроль над своей территорией в Курской области. По данным представителей разведки США, это существенно повлияет на наступательные операции россиян и их способность готовиться к будущим операциям. Успешные операции и мероприятия происходят и на территории Тульской области. Там загорелся крупный химический завод. Площадь пожара превысила 2000 квадратных метров. Потушить не могли длительное, весьма длительное время. А запалыхал завод пластик на населенном пути <laughs> узловая. Не благодарите. Может, это и не моих рук дело, конечно, но это не точно. Как говорится, совпадение? Думайте. Вечером 5 сентября на российском заводе пластик в узловой Тульская область произошел пожар, который несколько часов не могли даже локализовать. Также факт пожара подтвердили и в МЧС Тульской области. Такое зажигательное шило точно в мешке не утаить. Власти региона заявили, что знают о событии, надо же, <laughs> наверное, заметили. И призвали людей не паниковать. Хотя город Узловая практически весь скрылся под дымом. Воспламенение произошло прямо на территории цеха. Так называемое Министерство региональной безопасности Тульской области заявило, что на территории пластика горят емкости с машинным маслом. В 21.00 сообщили, что площадь пожара уже составляет около 1500 квадратов. В местных пабликах работники завода рассказали, что площадь складов с маслом значительно меньше указанной площади горения. Также специалисты неофициально сообщают, что по характеру дыма видно, что горит пластмасса, а ее испарение очень опасны. К ликвидации возгорания привлекали 50 человек и 18 единиц техники. ОАО «Пластик» является градообразующим предприятием города Узловая Тульской области. При этом завод является самым крупным поставщиком пластмассы во всей Российской Федерации. В сети также распространяется информация, что именно на этом заводе отливают корпуса для российских шахетов. Главным отличием железных иранских дронов шахет-136 от аналогичных российских является пластиковый корпус. Интересно, что крупнейшее российское предприятие по изготовлению пластмассы в 2013 году было полностью продано группе частных инвесторов всего за 575 миллионов рублей, в то время готовая прибыль завода. В группу участных инвесторов вошли Лев Ресников, Максим Кизимов и другие известные бизнесмены. Обезоружить, обескровить, обесточить военно-промышленный комплекс России. Поджоги таких заводов вкладываются в наш Пазл сил обороны Украины так комментирует пожар пластика в нашем эфире. Военный эксперт, летчик, инструктор и полковник запаса ВСУ Роман Светан. На пластике могут делать те же корпуса для шахедов. Ну, то есть это, это пластиковые детали определенные и крыло именно могут производить как раз на этом заводе или какие-то детали, так это минимум. Потому уничтожение такого рода заводов – это одна из основных задач и наших спецслужб, и того движения сопротивления, которое сейчас уже набирает обороты по всей России. А эти уничтожения, понятно, военных объектов, они стали одной из основных задач сейчас этого движения сопротивления. Они прекрасно понимают, что для того, чтобы развалить Российскую Федерацию, для того, чтобы получить себе независимость, то есть выйти из-под гнета Москвы в этом смысле, ее надо обескровить и обезоружить. И вот такие механизмы обезоруживания, они довольно-таки Неплохо работают и уже применяются практически повсеместно по России. Лукойл также среди целей. ГУР совершила масштабную кибератаку по российской инфраструктуре, сообщают наши источники в спецслужбах. Киберспециалисты ГУР нанесли удар по российской инфраструктуре. В частности, были атакованы Лукойл, ГИБДД, Банк России и другие органы власти страны-агрессора. Как рассказали наши собеседники, 4 сентября в результате успешной операции киберспециалистов ГУРМОУ совместно с ПО ТИМ поражена сетевая инфраструктура на территории государства-агрессора России. Были атакованы Лукойл ЛГБДД Банк России также в целом уничтожено 18 серверов без возможности восстановления. Поражена инфраструктура ООО антенна, которая предоставляет услуги значительному количеству органов власти и коммерческим предприятиям, участвующим в обеспечении агрессии РФ против Украины. В частности, были затерты конфигурации на 598 сетевых коммутаторов главного провайдера и 389 устройств у субпровайдера, которые предоставляли доступ к всемирной сети всем клиентам компании. В результате атаки выкачаны базы всех клиентов провайдера с ФИО, телефонами, адресами и паспортными данными. Как сообщили собеседники, указанные действия остановили предоставление услуги интернета и цифрового телевидения в Ивановской области РФ, к примеру, более чем у 13 тысяч пользователей. Хотя зачем им интернет? У них и так все блокируют. Россия после полномасштабного вторжения в Украину вошла в период острого воспаления. Это мы заметили. Которая потребовала введения цензуры и ограничения свободы информации. Вот-вот, это свежее заявление пресс-секретаря Путина Дмитрия Пескова. Цитирую. «В состоянии войны, в котором мы находимся...» Надо же, а какая война? Вы же говорите СВО. «Ограничения оправданы, — говорит Песков, — как и цензура оправдана. Что греха таить? Мы в состоянии войны сказал Песков интервью ТАСС. Надо же признался. По его мнению, Россия вышла на уровень критической конфронтации со странами коллективного Запада. И самые уважаемые международные СМИ зачастую, говорит, не гнушаются говорить неправду. Это негативная динамика, и в этом плане им уподобляться никак нельзя подчеркнул Песков. В то же время он отметил, что когда война закончится, опять война, в России снова должна быть полная свобода информации. Снова, как будто она там когда-то была. В начале сентября, напомню, Путин заявил, что СМИ в России свободны. А единственное требование к ним – это соблюдение российских законов, которых нет. Это твердо гарантирована Конституция, на которую Путин клал и на которую он переписал раз 15. Мы убеждены в необходимости плюрализма, и открытости в информационной сфере. Власти конструктивно взаимодействуют с телеканалами, новостными агентствами, газетами, интернет-порталами и другими организациями массовых коммуникаций, вне зависимости от редакционной политики. Представляете, вот так врал Путин. Российские власти вели военную цензуру после начала полномасштабного вторжения в Украину. В частности, административные и уголовные кодексы были дополнены статьями о так называемой дискредитации армии и военных фейках. Летом 2023 года, напоминает издание The Moscow Times, Роскомнадзор отчитался о блокировке доступа к 206 тысячам ресурсов с как будто бы недостоверной информацией о войне, дискредитации российской армии, а также призывами к несанкционированным акциям. С февраля 2022 года ведомство заблокировало доступ к сайтам «Эхо Москвы», «Дождя», «Сноба», «Собеседника», «Медузы», «Радио Свобода», «The Bell», «The Moscow Times» и десяткам других СМИ из-за как будто бы неоднократного размещения запрещенного контента в том числе с недостоверной информацией о военных действиях в Украине. Согласно мировому рейтингу свободы информации The Global Expression Report, в 2024 году Россия заняла 148 место из 161, хотя еще год назад она находилась на 141 позиции. Ближайшими соседями России оказались Экваториальная Гвинея, Катар, Иран, Саудовская Аравия и Таджикистан. Друзья Путина. При этом до войны в Украине Россия находилась на 113 строчке рейтинга. Тем временем, на фоне новости, что Роскомнадзор решил вывести публичную плоскость всех админов российских телеграм-каналов, имеющих более 10 тысяч читателей, русских заблогеров, бомбить не по-детски. Лучше бы решали проблемы фронта, а не закрывали нам рты, истерит знатный истерик 13 И обещает российским чиновникам, что скоро их такими темпами и навилы поднимут. Люди, люди еще больше яд, чем алкоголь или табак. Эрих Мария Ремарк. Наша программа 20 минут. Зовут меня Ирина Узлова. Друзья, мы с вами увидимся уже в понедельник. Буду ждать вас на этом же месте. Подпишитесь, пожалуйста, на YouTube 24 канала. Оставляйте свои комментарии. Всегда приятно пообщаться с вами. Всем отвечаю, кому могу, на все вижу. Благодарю вас за теплые слова и конструктивные замечания. Поставьте лайк этому разговору. Конечно же, берегите себя. Верьте вооруженные силы Украины. Увидимся и победим.